У нас по всем электростанциям запланирован ремонт 10 энергоблоков, 55 котлов и 45 турбин. Что касается теплоснабжения, то на ремонт 312 километров в этом году планируется порядка 169 миллиардов тенге затратить. По электроснабжению это 5693 километра и 100 миллиардов тенге. Если коснуться на электрических станциях, то это 327 миллиардов на все электростанции мы в этом году планируем на ремонты, что будет вложено.